Я дякую, що ви з нами залишаєтеся. Маємо вівторок, 13 січня. Незмінним залишається другий блок. Це традиційно для всіх вас будуть поради лікаря. Я вас прикону, що щодня ми будемо піднімати дуже важливі теми. Я впевнена, що ви це помітили і по попередніх ефірах ще й минулого року. Отже, сьогодні як і обіцяла, на початку нашого ефіру ми торкаємося такої царної медицини, як ендокринологія. Ми торкнемося різних патологій. Сьогодні у нашій студії високопрофесійний лікар, який розповість найбільш часті патології. Ми трошки детально про них кожну з них поговоримо. На що звернути увагу. І також ми сьогодні будемо говорити тему, яку ви пропонували і досить просили нас підняти. Це ми торкнемося, зокрема, гіпотерозу. Тому, будь ласка, будьте з нами, за мить продовжимо. Нас у студії дуже рада вітати Галину Новікову, лікара ендокринолога вищої категорії. В зв'язку з тим, що тема дійсно, коли ми стосуємося патології щитоподібного залози, є одні з найактуальніших саме в блоці поради лікаря. Дуже попрошу вас вже починайте телефонувати. Телефон залишається незмінним 223 -09 71 І сьогодні даємо вам змогу поставити різні запитання, але я звертаю вашу увагу. У нас у студії ендокринолог. Дуже прошу. Гіпотереоз інші теми. Вузловий зоб. Будь ласка, які як діагностику проходить? Зараз ще лікар трошки розширить тему і сферу спілкування. Про що можна запитувати? Ви, будь ласка, телефонуйте, готові вже приймати ваші дзвінки. Отже у нас у студії ендокринолога. Дуже прошу, чекаємо. Вас рада бачити, Галина Павлівна. Добрий день. Добрий день. З усіма святами, що минули, що ще попереду. Дякую, вас теж. Так. Є над чим працювати. Я маю на увазі питання шитоподібної залози надважливий орган. Да, да. І тому одразу вас прошу. Нагадайте, будь ласка, я не кажу, як так знаєте, в книжках медичних наукових, але в чому взагалі суть роботи щитоподібної залози? І дійсно, які патології найчастіше зараз от вражають? Що можна так щоб зараз глядачі також до нас долучилися? Да, Спасибо, хорошо. Щитовидная железа это орган, который отвечает за обменные процессы в организме. И мы рассматриваем патологию щитовидной железы как правило в контексте нарушения ее функции, а также нарушения ее морфологии. Сейчас, к сожалению, после Чернобыля у нас увеличилось количество узловых забов, количество раков щитовидной железы. Но все же по количеству заболеваний среди патологии щитовидной железы, да, на самом деле э, гипотиреоз занимает ведущее место. Но э, что хотелось бы сказать нашим па коротко. пациентам? Гипотиреоз э, ш... пониженная функция пониженная щитовидной функция. железы, да. А что хотелось сказать пациентам в связи с тем, что патология щитовидной железы все же клинически не всегда легко распознается mm -hmm. и она не всегда сопровождается какой-то яркой симптоматикой. То есть, если, например, такое заболевание, которое связано с повышенной функцией, как тиреотоксикоз, mm -hmm. проявляется яркой клинической картиной, пациент не может не заметить, что он болен, он резко худеет, у него mm -hmm. появляется ужасная потливость, очищенное сердцебиение, нервное возбуждение, бессонница, и он просто чувствует себя настолько уставшим, что он пойдет в больницу и диагностирует ему эту повышенную функцию. Что же касается функции пониженной, то там симптоматика нарастает медленно. Она не совсем патогномонична, то есть она не специфична. Она очень часто напоминает синдром хронической усталости. Тільки, я вас, вы сразу говорите, когда на студию приходят эндокринологи, потом мои знакомые говорят, слушай, это был тебе эндокринолог, там симптомы называл. Все, що називали, так, я так, себе все в знаю, що періодично буває, ну там те, що ви назвали. Я кажу, та ну треба ж треба діагностувати. Кожен з нас от тих симптомів, що ви назвали, дійсно, навіть сукупності вони можуть бути, але Конечно. це не означає, що це проблема, Конечно. що Конечно. Я, це подібне залозі. Це може втома я... бути, будь Конечно, у нас, да, правда. Я правда. К этому і веду, в тому зв'язку з тим, що э, така патологія, як гіпатеріоз або зловий зоб, практично не має специфічної симптоматики, а може видавати себе як астенагітативний синдром. как синдром хронической усталости. Поэтому мы и предлагаем обследование некоторой категории пациентов которые даже не испытывают и таких симптомов. Например, э, мы сейчас сталкиваемся с такой проблемой, как диагностика гипотереоза того же во время уже наступившей беременности. Поэтому мы хотим предложить пациентам, э, женщинам, планирующим беременность, до планирования исследовать скрининговый гормон, тиреотропный. А это выникло захворение до вагидности, или может так, что будет под час вагидности развинуться? Может развинуться, но, скорее всего, это уже было. Поэтому мы предлагаем женщинам, которые планируют беременность, обязательно делать скрининговый анализ крови на тиреотропный гормон. Это недорого, но зато она застрахована от того, что в ранние сроки беременности ее плод будет получать нормальное количество гормонов. Дальше. Если пациент испытывает все же синдром хронической усталости, как мы понимаем, да, то дифференциально-диагностический признак это... Тиреотропный гормон, опять-таки. То есть вот он чувствует себя плохо, пациент. Устал, э, утомляемость, сонливость, ну, какая-то слабость, зябкость. Что это? Он на самом деле устал или это болезнь? Опять-таки скрининговый гормон, тиреотропный. Так, есть же нас тут звонивать. Починаем слушать вас, шановные речи. Прошу, вы в эфире. Алло. Говорить. Добрый день, Добрый меня день. зовут Надежда. У меня вызвали ну, эндокринолог, я проходила щитовидной железы, зок первой степени. Но у меня было недавно восстановление ритма сердца. И я принимаю лекарство кардерон, ну препарат такой угу. кардерон. Ну, насколько он вреден и сколько его можно применять, чтобы без вреда для щитовидной железы. Да, спасибо за вопрос. Вопрос на самом деле очень хороший и актуальный, поскольку сейчас, в последние годы, у нас действительно появилось большое количество амиодорон, индуцированных тиреотоксикозов. То есть патология щитовидной железы, которая возникла вследствие применения препарата амиодорона или кардорона. Это одно и то же. На самом деле это... Прекрасный антиаритмический препарат, но этот препарат содержит в себе большое количество йода, и он не может равнодушно относиться к функции щитовидной железы. И поэтому ни в коем случае мы не можем вмешиваться в назначение кардиолога, если вам кардиолог рекомендовал этот препарат, и он вам по кардиальной патологии нужен, ни в коем случае его нельзя отменять, и у нас не существует сроков его применения. Но существует обязательное правило. Если вы применяете в лечении препарат, группы амиодорона, вы должны следить за функцией щитовидной железы, то есть хотя бы один раз в полгода, а еще лучше раз в три месяца, проконтролировать анализы на гормоны, тиреотропный гормон, свободный Т4 и все, и мы спокойны. А если функция нарушилась, значит мы вмешаемся и будем помогать э, лечить вас вместе с кардиологом. Так, мы дали 223 223.0971. тоже вас попрошу, когда вы препарату препарату называете. Э... Ну, якесь більш детальне питання ставте на запитуйте, чи хороший це препарат, чи ні. Це не рекламна програма, не маємо права за законом. Ну але це просто звертаю увагу. Це зараз не до дитзвонички, яка телефонувала, бо вас по-іншому звучало запитання, але просто звертаю на ну, це всіх -всі глядачів, щоб ви чули мене. Так, а дивіться, ви значили, що ну зрозуміло, що тут корекція має бути, і тут лікар-кардіолог, якщо призначив, то вибачте, треба так, лікуватися. Так, просто і треба пам'ятати і, і проходити все таки діагностику щодо гормонів. А так, от просто людина, норма ну ніби нормально себе почувала, Ви вже значили. что может быть такие, что никаких проявлений не будет. Так. Как часто нужно сдавать на гормоны и анализы? Конечно, это тоже очень хороший вопрос. Особенно с учетом того, что в стране Украине была Чернобыльская авария. У нас уже давно существует такой приказ Минздрава, по-моему, его номер 172, но боюсь ошибиться, который гласит, что все жители Украины, которые родились в 1968 году и позднее, должны хотя бы один раз в год проходить УЗИ щитовидной железы. Почему взят 68 год, хотя авария была в 87-м? Оказывается, э, взята, взята эта дата не случайно, а в связи с тем, что наиболее уязвимыми категориями для поражения щитовидной железы после аварии являлась категория э, детей и подростков. А 68-й год это и, и моложе. Это как раз та категория, которая была в момент аварии детьми и подростками. Так вот, э, особенно... Выходит, я просто себе рахую, 68 го году, если рождение, то 86-м это 86-й 86 год 86 аварии, то им было 18 лет. Так так, а, ну, так, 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 так. Это вот такая 18... крайняя была uh -huh. такая линия uh -huh. возрастная. И э, вот эта категория должна делать УЗИ щитовидной железы раз в год, для того, чтобы вовремя диагностировать либо узловые процессы, либо... Э, раки, которые тоже начинают э, сейчас, к сожалению, расти после чернобыльской аварии. Что касается скринингового гормона ТТГ, то, э, ну вот, поскольку железа щитовидная, это орган эндокринной системы, э, просто посмотрев на нее э, внешне, визуально, сценографически, нельзя ничего сказать о том, правильно ли она работает. Поэтому, если это все-таки житель Украины и, э, живет в Украине уже много лет после Чернобыля, то не помешает ему сделать один раз в году, как профосмотр, тиреотропный гормон. Такого нет приказа, то есть мы не можем это Ой, всем рекомендовать. Но, тем не менее, это как врачебный совет. То есть тиреотропный гормон скрининговый сделать угу. надо. То есть в любом случае это будет ранняя диагностика гипотиреоза, которая еще не даст никаких осложнений, а мы уже начнем его лечить. Так, едут звонивать прошу в эфире. Говорить вы в эфире. Алло, добрый день. добрый день. У меня вопрос к вашей гости. Я перенесла операцию по смешанному зубу. И после этого у меня снова появился такой узловой зуб. Кутей не оставлено было. И сейчас телетоксикоз тяжелой формы. ТТГ высокая. Но я бы очень хотела вас спросить хотя бы, наверное, противники народных средств. Не хочется принимать гормоны, потому что есть э, дополнительно еще и онкология кишечника. Что можно из народных средств э, принимать? Может быть, типа пятипала, как была раньше трава, а может быть, еще, возможно, э, использовать какие-то физические дополнительные, типа бассейна, еще что-то, чтобы меньше принимать гормонов. Дякую вам, дякую. А, спасибо за вопрос. Я не очень поняла, почему вы сказали, что у вас тиреотоксикоз, и сказали, что у вас высокий ТТГ. Наверное, вы что-то перепутали. Скорее всего, у вас послеоперационный гипотереоз насколько я поняла. Но что хочу сказать. Если вы уже оперированы по поводу узлового зуба, то Безусловно, вместе с узлом была удалена какая-то часть щитовидной железы. Мы же сейчас не вдаемся в подробности, я не вижу протокола операции, я не знаю объема операции. Но тем не менее, если э, произошла операция, часть функционирующей ткани удалена. Значит, заместительная терапия э, гормональная показана. И никакие травы здесь, к сожалению, альтернативой быть не могут. Э, поэтому не могу вас обрадовать. Гормональное лечение здесь нужно. Но обязательно под контролем э, тиреотропного гормона, под контролем гормона свободного Т4 а также под обязательным контролем УЗИ щитовидной железы хотя бы раз в полгода, чтобы мы видели, что там не прогрессируют и не рецидивируют новые узлы. Вот тут я, к сожалению, не могу пойти на поводу у пациентки и посоветовать ей ну, ну, элегр, то, что ваше, неэффективно. Это ваше право и обовязок, ведь, Вы, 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 вы так. А, у нас идут звонивать, говорить. Добрый день. Добрый. Добрый, день. У меня гипотериоз хронический. На УЗИ показывает уменьшенную левую долю щитовидной железы, но гормоны нормальные. Врач, который курирует, так скажем, меня, считает, что мне ничего не нужно принимать. Как вы считаете? Нужно ли медикаментозно как-то мне все-таки вмешиваться в эту ситуацию? Я так, так, давайте еще встать, нам принять звонки Далечка. Я не, не совсем поняла, на каком основании у вас тогда диагноз гипотиреоз хронический, который вы озвучили, если у вас нормальные гормоны щитовидной железы. Но если на самом деле вы видите на УЗИ маленькую щитовидную железу, она вполне может быть вашей такой конституционной. И если маленькая щитовидная железа выдает на гора в анализах крови на гормоны абсолютно нормальные результаты, вы не больны, вы здоровы. контролируйте гормони раз в год и ничего не принимайте. Так, я думаю, що у нас почули. Я не лікар, я вам чув. Ну, мы часто так люди собі, я кликаю людей багатьох. У нас колись було запитання, підвищена ехогенність, так? Люди запитували, в лікарськ говорили, що, ну, це ще не діагноз. Ні. Це ще не діагноз, і тут взагалі немає. Це просто один із описательних варіантів сонографічної картини, який ніяк не можна ніяким боком превратити в діагноз. Тобто, потрібна допомогна інформація. Мы готові далі. Этому прошу. Хороші слухайте, активно телефонуйте. Я вам так за це вдячна, Просто сдавалась после каникул, можливо, вообще не все, знаете, долучиться до прямых эфирів бачу следующих. Что... Может быть, пока не звонков. Я скажу Да, еще... продолжим. <продолжаем> несколько рекомендаций, которые на самом деле угу. мне представляются Важливые, важными, так? да. Угу. По поводу гипотереоза То есть гипотереоз это же повторяю снижение функции щитовидной железы. Снижение функции щитовидной железы очень часто может возникать при аутоиммунных заболеваниях щитовидной железы, а также при послеоперационных и э, постлучевых гипотериозах. Поэтому э, к чему хочу призвать пациентов сейчас? К тому, что заместительная терапия гормонами щитовидной железы должна быть обязательно под жестким контролем. Потребность в дозе меняется. Меняется и в зависимости от времени года, и в зависимости от сопутствующей патологии, и в зависимости от э, веса пациента. То есть это дозозависимые, дозозависимые препараты. Угу. Поэтому прошу пациентов, которым когда-либо установлена, например, какая-то доза, и в этой, на этой дозе он компенсирован, не думать, что так будет навсегда. Э, у нас бывали случаи, когда пациент принимает гормоны щитовидной железы бесконтрольно, э, и приходит к нам через 6 месяцев с так называемым ятрогенным гипертиреозом, то есть заболевание, которое он вызвал себе сам избыточным приемом гормона из-за того, что он его вовремя не контролировал. Поэтому я призываю, контроль должен быть обязательно жестким. ТТГ-4 свободный раз в полгода обязательно. Если лобильное течение и часто меняется состояние здоровья, то иногда надо делать контроль раз. Три месяца. То есть контроль, контроль и контроль. Дальше. Что хочу сказать, поскольку патология щитовидной железы достаточно сейчас ну, занимает второе место после сахарного диабета, и она растет. И хочу сказать, что встречаю сейчас большое количество тиреотоксикозов. Это повышенная функция mm -hmm. щитовидной железы. И что меня беспокоит, и то, что я должна сказать пациентам – или своим потенциальным, или не своим, что, к сожалению, я встречаюсь с тиреотоксикозом, а, длительно леченным препаратами-тиреостатиками. Есть такая группа препаратов, которые подавляют избыточную секрецию щитовидной железы. Так вот, это достаточно токсичные лекарства, которые нигде в мире не рекомендуют принимать. Не выкористовывают? Нет, выкористовывают, да. але а, есть срок, который ограниченного их приема. То есть угу. мы не имеем права назначать, а пациент не должен принимать эти препараты более полутора-двух лет. То есть если тиреотоксикоз продолжается, а уже прошло полтора, а то и два года от начала применения этих препаратов, нужно решать вопрос радикального лечения тереотоксикоза, то есть оперативного либо лечения радиоидом. То есть вот на этом я хочу сделать акцент, Не, потому душу, что. Не прошу, я, дякую, что вы это знали, потому да, что я так понимаю, да, что это то, с чем вы стыкаетесь, Если оно у вас насправди как лекаря, да, оно, оно у меня болит, болит на самом деле. Ляка, потому что да, да. сами себе задают выход. Да, препараты группы тиреостатиков это препараты серьезно ухудшающие иммунный статус, и мы очень обеспокоены тем, что существует довольно немалая группа пациентов, которые принимают тиреостатики более трех, четырех, а иногда и пяти лет. Группи, да? К сожалению, вот, то ли к врачу не ходят, угу. скорее всего, так. Є у нас додзвонювач. Дякую, що на цьому акцентувала увагу. У нас є додзвонювач. Після того, ще приймемо кілька дзвінків, прошу говорити ви в ефірі. Добрий день. Добрый. Я хотіла б спросити у вашого прекрасного врача, який дуже добре все розказує. Скажіть, будь ласка, а от лапчатка, у мене вузловий uh, док, перший, вторий степень, у мене це не неприобретене, у мене наслідний фактор, ще обнаружено в школі, коли було 10 років. Це все вже, mm -hmm. знаєте, хотіла б сказати, а от, да, uh, минимально вот на тереотропные гормоны, сейчас же вы знаете, все, все платно, то э, сколько вот Т3, Т4, сколько их минимально вот надо сдать действительно, потому что я уже давно сдавала повторить анализы, минимально сколько их надо вот... Мы с мы сразу, да, забирание. спасибо, я... Який, давайте еще раз, да. вот конкретно, на что вы, да, конечно. будь ласка, на что требуется сдавать? конкретно? А, значит, если у пациентки есть узловой зуб, да то в первую очередь мы должны знать, а как же работает железа, которая поражена узловым процессом? То есть мы должны минимально посмотреть функцию. Это два гормона: ТТГ Т4 свободный. Раз. А, еще раз давайте. Я это не еще даже... не все. Это еще не, не, не все. Раз сказать. ТТГ. ТТГ или тиреотропный Чуть. гормон подробно так. и свободный Т4 или свободный тироксин. Так. Это ТТ... два гормона. ТТГ Т4. Все дописывает. Дальше. Так. А, когда мы проверили функцию, мы теперь должны убедиться, что этот узел добрый. Mm -hmm. То есть мы должны сделать, с одной стороны, лабораторный показатель анализ крови на кальцитонин. Это онкомаркер медулярного рака, mm -hmm. который включен сейчас во все протоколы всех стран при узловом зубе. И второе, если узел имеет э, качественные характеристики сонографические не совсем доброго, это узисты знают эти характеристики, то тогда еще может быть придется рассмотреть вопрос о тонкоигольной функционной биопсии, которая mm -hmm. дает информацию о наличии или отсутствии плохих клеток. Ну, то есть вот такой спектр обследований для данной пациентки Гормонально. Для початку есть ТТГ и Т4 ну, и кальцитонин? А, кальцитонин. И кальцитонин, кальцит... да. Так. Вот это три минимально гормона, которые вам нужны. Кальцитонин, кстати, делается один раз в год. Не тратить деньги на, на век, него, да, да угу. каждые полгода. А вот это ГИТ-4 свободны в вашем случае, я бы сделала раз в полгода. Вот тут не стоит экономить, лучше проверить функцию и вовремя подключиться, если она начинает меняться. Кстати, по поводу гипотереоза хочу еще одну вещь сказать: вот такую успокаивающую, поскольку все любят пугать. а Я люблю, ну, как бы, правду говорить. А правда, как правило, она спокойная и на самом деле не страшная. При гипотиреозе назначаются тиреодные гормоны, и это единственные из гормонов, которые удалось синтезировать так точно, повторяя молекулу человеческого гормона, что этот гормон встраивается в организм как родной. Если у нас есть еще минутка, я, я, вам, я вам расскажу один случай, который подтвердит вот то, что я вам сказала. У меня есть пациентка, которая страдает гипотериозом в тяжелой форме, и она получает довольно большую дозу заместительной угу. терапии гормональной, порядка 250 микрограмм. Но кто страдает гипотериозом, знает, я что разумею, это достаточно я... высокая угу. доза. Но у этой пациентки есть еще сопутствующая патология. У нее есть тяжелый ревматоидный артрит, с которым ей, к сожалению, не могут помочь ни в Киеве, ни в Москве, ни в европейских странах. И она поехала в Китай. Китайцы, у них нетрадиционная диагностика, и да, он они. По, да. по, по, по и что вы думаете? Когда он ее продиагностировал своими методами по поводу заболевания суставов, она спросила: А что у меня со щитовидной железой? Он сказал, все а он говорит: все в порядке. У вас здоровая щитовидная железа. Вы принимаете гормоны? Бросайте сейчас. Она бросает гормоны. Через две недели у него развивается жесточайший гипотереоз. Ну, то есть ей нельзя было бросать. То есть он настолько был уверен, что все хорошо. Я понимаю, что просто его этот гормон, который был полностью, так? Да, он, он был родным. Майже Ну, я так разумеется, это какой-то квалифицированный препарат, Ну, вот так удалось создать, да? удалось молекулу этого гормона так точно, что пациенты, страдающие гипотереозом, должны Не страдати від того, що вони больни. От вибачте, насе такі і ще й досі, особливо жінок. А я дивлюсь, що якось індекренолог, саме питання підвищеної функції, воно стосується якось частіше дівчат, жінок. Ну, так же сталося. Так, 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 так. Так вже сталося так. Вони переживають все такі, ну і це правда, як би це надзвичайно, за вагу. Всі вважають, що якщо приймати гормон. Это до того, что ты начинаешь набрать до 100 я сейчас обрадую всех пациентов еще раз. Мало того, что эта молекула настолько удачно синтезирована, этот препарат ни в коем случае не способствует прибавке веса. Он, наоборот, ускоряет обменные процессы. Угу. И было даже такое течение в науке а, одно время. Э, группа ученых предложила для похудения использовать этот гормон. Но потом mm. все поняли, что это глупости. Ну, ну, как и можно здоровым давать вещи, да, здоровым там, я людям? Абсолютно. Но я к тому, что беспокоиться прибавки веса не стоит. Это абсолютно противоположное действие. То есть он ускоряет обменные процессы, угу. и можно либо похудеть на нем, либо остаться в прежнем ну, своем. Правильную лекарь правильную да, диагностику правильная правильно. доза. и доза, да, так? Да, доза должна быть подобрана правильно. Сейчас это, думаю, любой среднестатистический эндокринолог в состоянии сделать. <связано> Патологии <связано> много и <связано> уже наработан большой опыт, и проблемы нет. Вот <связано> я, понимаете, к чему клоню? К тому, чтобы пациенты с гипотиреозом чувствовали себя здоровыми людьми. Вот мне так хочется, чтобы они не чувствовали себя больными, они чувствовали себя здоровыми, поскольку они принимают такой замечательный препарат, которые ну, ничем не отличаются от работы его родной железы. И единственное, что их должно иногда заставлять ходить в больницу, это проверить, а действительно ли я по-прежнему так же здорова. Не надо ли мне проверить, а может, мне надо подкоррегировать. Да, ну, у нас в очередной час у нас есть на цей блок. Говорить, будь ласка, вы в прямом эфире. Алло, добрый день. Добрый. добрый день. Будьте добры, у меня, у меня доктор назначил эотеропст. 50 в один день, на второй день 0, 25, или как там правильно, я правильно говорю? 25 микрограмм есть такая доза. Да, да, и альба. Скажите, пожалуйста, я пенсионер, и для меня это немножко дорого. Это в сочетании, вот нужно обязательно альбу эту с аутироксом? Или не очень обязательно? А как звучит ваш диагноз? Вам поставил доктор диагноз гипотериоз? Да гипотереоз. Ну, наверное, я так поставил. Я особенно там не вот назначил, да и назначил. И я еще одну минуточку. Вы знаете, вот у меня такой вопрос. Я долгие годы, у меня понижен гемоглобин. Доходил вот летом 68. И может быть прямая связь, это вот вот такой низкий гемоглобин с вот этой вот щитовидной. Железы. Да, спасибо. Я поняла ваш вопрос. Так, отвечаю да, отвечаю сюда. сначала на первую Давай. половину вопроса. Если выбирать из двух препаратов, учитывая сложности материальные, то, безусловно, выбираем гормон щитовидной железы. То есть принимаем препарат, ту дозу 25 микрограмм, которую вам назначил доктор в целях экономии. А на второй вопрос. Теоретически, да, анемия, низкий гемоглобин может быть следствием гипотериоза, но анемия может быть следствием еще э, пару десятков заболеваний. Э, вероятность, что анемия вызвана именно гипотериозом у вас невысокая, поскольку вы принимаете очень маленькую заместительную э, дозу, а значит гипотиреоз у вас легкой формы, а скорее всего он не вызвал у вас такую анемию. Все. Так, вам дуже сьогодні, дякую. Правда, було б ще часу ефір, але то ще можна було б дзвінки. Велика кількість. Побачимо вже наступного разу. Дякую, що прийшли, знайшли час. Спасибо. Галина Новікова, лікар ендокринолог вищої категорії, була гостем другого блоку. Ми ж переходимо до третього блоку, 13 січня, ввечері. Ну, якщо простими словами, більш детально ми будемо говорити у наступному блоці. Але сьогодні старий новий рік. Про це будемо говорити у наступному блоці. Не примикайте.